Добрый день, уважаемые друзья. Позавчера у нас было официальное открытие осеннего сбора грибов. Сегодня мы решили проверить эту информацию. Рассаживайтесь поудобнее и смотрите, что из этого получится. Насколько было оправдано наше открытие. Сегодня мы маленьким экипажем, я и Алексей. Собственно, никто из банды даже не знает, что мы поехали. Так, экспромтом собрались. Ну, посмотрим, что из этого получится. Смотрите видео до конца. В лесу еще достаточно темно. Мы же, как всегда, с самого рання солнце вон только-только встает. Тем не менее, слово заветное сказали, гостиниц положили. И, кстати, со входа нашли уже грабовик. Один нашли. Но они нас не интересуют. Сейчас мы заточены на белый гриб и на подосиновиков. И посмотрим, что выросло в знакомом ельнике. Все жалуются, то что нету гриба, но грабовик — это что же гриб? Вот он стоит, еще даже не вошли. Еще не успели зайти в ельник. Но вот первый подосиновичек. Слегка скрюченный, но вполне в хорошем состоянии. Так что гриб есть, ребята, есть. Надо просто его собирать. Как я и говорил ранее в одном из предыдущих роликов, вот ежовик пошел, начинает массово, причем он такой, он довольно-таки бодрый. Начинает появляться. Обратите внимание, какие толстые ножки, какой он классный гриб. Вот он чистенький. Его, ребята, он довольно-таки вкусный. Вот только снимите вот этот иголочки, почистить. Он довольно-таки вкусен. И его уже маленькими стайками, но он уже появляется. Совсем скоро его будет очень-очень много. Настоятельно рекомендую, попробуйте. Не пожалеете. Довольно вкусный гриб. Отошел чуть в сторону, довернул голову. И вот такой вот красавец, ребята. Вот он, первый белый. Видите, какой красавец растет. Вот он, первый белый, ребята. Вот он. А говорят, гриба нету. Там кто-то в комментариях еще написал, интересно, это в каком году. Да ни в каком, в этом, ребята. В этом просто надо знать, где и когда собирать. Вот и все. Пойдем чуть-чуть дальше посмотрим. Вот еще один белый. Правда, он такой пожилой. Будем говорить так, он пожилой. Он даже уже мягкий. Мы его брать не будем, пусть будет на семя. Интересно, когда успел уже и перерасти даже. Странно. А взгляд отвел в сторону. Вот такого красавца нашел. Вот такого. Обалденно. Этого мы, пожалуй, заберем. Довольно-таки классный грибок. Вот такой вот. Ребята, утро обещает быть плодотворным. Здорово. Как можно не радоваться, когда попадаются вот такие вот богатыри. С учетом того, что мы в лесу, ну, врать не буду, ну, нету еще даже 10 минут. Нету. Вот мы только-только зашли. Вот такое, вот такие. Смотрите, какие четкие. Это ж, ну, ему 1,5 дня, наверное.
Обалденно. Душа поет. В лесу, правда, еще, поверьте, еще достаточно темно. Рано заходим. Но в этом есть и свои прелести. Да, в лесу достаточно темно. Вот, кстати, смотрите. Вот это, можно сказать, режим онлайн. Вот он, беленький. Да, его погрызли. Ну, это беленький. Сейчас посмотрим, насколько он... Нет, даже брать не буду, потому что, ну, ножка у нее мягкая. По идее, теоретически, начинаешь крутиться, они все тут в куче. Вот он, смотрите. Вот он. Вот он какой, видите? Вот этот здоровский у него и ножка такая твердая, обалденно здоровский. Смотрите, ножка в руку не помещается. Да, она чуть-чуть подгрызенная, но это белый гриб. Это белый гриб. Вот еще что-то вижу на той стороне. Сейчас пройду, посмотрю. По-моему, тоже белый. Нет, ребята, обманулся. Это погрызенный валуй. Обманулся. Но все равно для такого короткого времени такой успех в ельничке. Это радует. Смотрите видео до конца, и мы расшифруем наши ельники. А вот и подосиновичек обгрызенный. Но это подосиновичек. Он чистенький, все хорошо. Будем брать. Там где-то Алексей трещит где-то по елке. В лесу действительно темно. Заходишь в более густой ельник, уже почти ничего не видно. Странно. Уже ходим. Вернее, хожу минут 5. У Алексея не спрашивал, есть что, нету. Но солнце зашло за тучи и вообще ничего не вижу. Гриб-то должен быть теоретически. Почему-то ничего не видно. Хотя вот она, веселочка лежит. По-моему, веселка, если я не ошибаюсь. Веселка, но она почему-то выкопана, она даже не росла. Ну, видимо, кабанчик какой носом поковырял или что. Она даже не росла, она вырванная, она хорошая. Она даже не скукожена, ничего. Жизненной силы у нее хватает, она даже в холодильнике выстреливает. Странно, а вот гриба почему-то не видно. Ну, в первую очередь думаю, потому что потемнело, и очень сильно потемнело. Вообще почти ничего не видно, как будто ночь. Не сходя с места, просто крутнул головой. И вот он сидит. Видите, вот они маленькие. Вот они лезут. Вот еще один. Блин. Вот еще один. Ну, это дня 2 дать, и гриба будет довольно-таки много. Вот он. Вот он. Вон, подойди, Алексей, посмотри. Но мимо вот таких вот, ну, невозможно пройти. Ну как вот. Вот он стоит, вы видите, какой он красавец. Это... Обалдеть, вот он какой красавец. Вон там он растет поболее. Сейчас посмотрим. Подойду поближе. Вот такой вот растет. Отличный. Сейчас почистим его, посмотрим, что из этого получится.
Слегка гниловата ножка. Нет, водянистая, к сожалению, нет. Хотя нет, брать не будем. Он плоховат. Но тот у нас здоровский, предыдущий. Блин, погода как будто играет в прятки. Солнышко опять спряталось. Вот, смотрите. Вот это сюрприз. Вот видите? Куда он спрятался? В жизни не найдешь. Блин. Его не выкрутить. Мы его тогда срежем. А вот и рядом, смотрите. Вон веселочка. Тетенька. Ну вот и завтрак. Как раз грамм, наверное, на 30. Вот как-то так. Блин, солнце опять скрылось. Плохо. Лесовичок стал дубли подкидывать. Смотрите. Вот такой вот белый. Отличнейший. Кстати, вот ноготочек растет. Вот ноготочек. Маленького лезет много, очень много, ребят, кнопочек. Так вот, такой вот белый. И вот веселочка лежит. Хорошо. Смотрите, кстати, вот показал один маленький. Вот смотрите. Вот базовый гриб. Вот горошинка. Вот горошинка. Вот горошинка. Вот. Выклевывается. Вот горошинка. Думаю, и это тоже... Нет. Это веселка, блин. Это веселка. Вот представьте, буквально 3-4 дня, и сколько будет гриба. Обалденно. Вон еще горошинка. Стою на коленях, лень переползать. Как-то вот так, ребята. Маленького лезет. Вы даже не представляете, сколько я его уже видел. Ну, вот кнопочки такие. По крайней мере, десятка-полтора маленьких, которые вот буквально через 2 дня уже будут четенькими. Ребята, на более открытых участках вот такие богатыри попадаются. Вот такие красавцы. Смотрите, какие они. Это ж, ух, блин. Вот она. Четенький. Навигатор пропищал, мы на точке. Вот такие красавцы. Вот как пройти мимо вот такого вот карапуза. Это же, блин, офигительно. Обалденные грибы. Как-то так. И пусть диванные критики говорят то, что гриба в лесу нет. Ерунда это все, ребята. Просто надо попробовать приложить чуть-чуть усилий. Вот такие вот карапузики. А рядом кнопики, которым еще пару дней, и они будут очень уже вполне на гриб похожи. Смотрите, вон. Вот еще кнопик. Гриба маленького, вы даже не представляете сколько. Лес проснулся, полностью проснулся. Вы видите, какие кнопарики дорожками стоят. Через 2 дня сюда приди, тут будет такой гриб обалденный. Вот такие беленькие. Их много, россыпи, настоящие россыпи. Веселки довольно-таки много. Вот какие яйца
повезло найти в кущерях. Вот какие хорошие. Ребята, пользуйтесь дарами природы, тем, что нам дает природа-матушка. Это в первую очередь очень полезно вам. Вот такие красавцы, ребята, растут. Как бы ни было, кто бы что бы ни говорил, гриб есть. Его довольно-таки много, с учетом того, что солнце еще не встало, даже из-за кромки не появилось леса. Мы в лесу, наверное, ну, минут 40, может быть. Вот, смотрите, вот уже мой результат. Я где-то, ну, треть ведра отборного белого я уже нарезал. С учетом того, что я собираю только белый, на сегодня на него заряжен. У Алексея, наверное, столько же, но он собирает и лисички, все подряд собирает. Может, у него больше даже. Ну, вот как-то так. Гриб есть, ребята. Надо просто его собирать. Мы сейчас хотим сместиться в этот же лес, но только в другую сторону. Ельник чуть-чуть в другой стороне. А позже, я раз обещал, я вам скажу название леса. Кстати, ребята, насчет наших ведер. Ничего сложного. Обыкновенное строительное ведро. Берешь сверло на 10. Сверлишь. Причем сверлишь со всех сторон. И дно тоже. Когда идет дождь, вытекает. Что это дает? Эффект такой же, как у корзины. Гриб не преет. Очень удобно, легкое ведро получается. В оптимальном самом варианте, конечно, взять пищевое ведро, но где бы его взять? А так сеть БАУ-центров и все. Металлопластиковая труба на ручку или же ППР переход угловой. Все этого достаточно. Себестоимость, если корзины порядка 1000-1500, то это 200-300 рублей. Дешево и сердито. Рекомендую. Сменили точку дислокации. И вот мы сейчас у заветного квартального столбика. Сейчас посмотрим. У нас разведка. И сейчас посмотрим, есть ли белые в лиственном лесу смешанном. Кнопарики подосиновички только-только лезут. Махонький. Это этой ночи. А там, где и кнопарики, там и вот такие вот особи появляются. Вот такие четкие подосиновички. Но мы уже в зоне смешанного леса, конечно. Как бы там ни было, подосиновик далеко не белый гриб. Но это тоже очень вкусный, очень красивый гриб. С точки зрения эстетики, по-моему, самый красивый гриб. Приблизились к зоне ельников, прошли смешанный лес, и тут вот такие сюрпризы. Старичок-лесовичок нас сегодня радует. Вот такие штучки, вот такие стоят красавцы. Опа, вот еще вот такой вот маленький лезет, обалденно красивый. Должно быть же еще. А вон еще один. Вот еще один. Подосиновички. Далеко не белый, но все равно приятный гриб. И вот и беленький. Пусть он не стандартный. Но это беленький. Это чистый беленький. Вот такой вот он красавец. Видите, какой он. Аж забыл, дыхание сперло. Красавица. Бросается в глаза, что очень много клавикороны крыночковидной. Еще, или еще оленерожки ее называют. Ее действительно очень много. Собственно, после сушки
после сушки очень довольно-таки интересный гриб. Его высушить, размолоть и использовать как бульонные кубики. Фирма Кнор покурит. Своеобразный, появляется в блюдах своеобразный ореховый привкус такой мускатного ореха с грибным вкусом. Ну, довольно-таки интересно. Странно, какой-то нестандартный белый идет. Честное слово, нестандартный. Он по форме какой-то другой. Это что? Это какой-то интересный, но это белый, да, но какой-то нестандартный по форме. Ну что ж, это все равно белый. В отблесках солнца чуть не проглядел. Вот этот уже стандартный. Видите, какой он стоит. Пусть он покушенный, но это белый гриб. Белый, вот он какой твердый. Офигительный белый гриб. Вот он красавец какой. Вот смотрите, обратите внимание. Вот это вот тоже белый. Это будущий белый. Пару дней они будут. Как-то так. А вот еще один красавец. Вот эти уже стандартные. Кстати, потом скажите мне, что гриба в лесу нету. Это с учетом того, что сегодня-то понедельник, господа. Вчера тут было стадо слонов. Чтобы вы понимали, выполняю свое обещание. Это ельники, лес между Солдатово и Зорино. Очень близко, и вчера тут было очень-очень много народу. Как-то так. Ну, смотрите, ну вот это вот разве не красавцы? Это отличный белый гриб. Рекомендую. Очень вкусный. Отошел буквально 2 метра и... Ну тут, видимо, придется ползти. Вот это вот, подозреваю, вот это белый гриб. Вот он такой красавец. Вот так он замаскировался. Вот так он замаскировался. А он рядом, чуть-чуть поднял взгляд. Блин. Еще один. Видите, какие они хитрые. Такие крепыши. Обалденные. Вот такие вот. Вот скажите, ну, вот это вот несчастье ли? Не от слова несчастье, а от слова счастье. И ради этого, поверьте, есть смысл вставать в 5 утра и срываться. Вот представляете, вот такие вот кнопики, вот такие, вот он же лезет, вот он. Пусть он, конечно, растет, но их, поверьте, их много. И вот такой красавец стоит. Ну как мимо него пройти? Ну это ж душа кровью обольется. Вот такая штучка красивая. Красивый, красивый белый. Ну такой красавец. Такой красавец вот стоит. Вы не поверите, вот такая вот как игрушка. Ребят. Ребята, извините. Ну, наверное, на этой вот хорошей ноте мы будем заканчивать наш репортаж. Тем более, достаточно уже набрал. Время уже обед. Мне еще надо на работу. По-моему, достаточно-то. Вот мой улов. Пусть, да. Пусть это не целое ведро. Далеко не целое ведро. Но гриб есть, ребята. Я доказал, что
сезон осеннего гриба, он идет. Гриб есть, надо просто не надо лениться. Кстати, вот не поверите, записываю. Собрался уходить, а вон такой красавец, смотрите. Вот такой. Ну вот как уходить из этого леса? Как уходить? Вот он же растет, его много. Его просто, ребята, вот он, вот такой подосиновичек. Это ж офигеть. Вот так. Спасибо, ребята, за просмотр. Спасибо всем, кто дотерпел. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Находите нас в соцсетях. Найти, собственно, не так трудно. Наберите в любой поисковой системе Гриб 39. Мы представлены на площадках Facebook, ВК, Instagram. Всем спасибо.